Всем привет! У нас утро, мы собираемся завтракать. Дети, как обычно, наши не спят с утра пораньше. Сына, скажи всем привет. Скажи всем привет и помаши ручкой. Ну нормально, скажи. Доча? Доча? Ай, ты моя. Пока не надо. Сына, что ты нормально помашешь ручкой? Сына, скажи, здравствуйте, телезрители. А вот наш папик нам чай, кофе наливает. Это я вчера перед сном шарлотку испекла. Сейчас будут дегустировать. Короче, всем здорово, отцы, пацаны. Знаете что? Хочу сказать, что девчонки это очень хитрый вообще народ. Вот, сидел, короче, работал за компом. Работаю, доча приходит, мне еще не разговаривает. Ну, ясно дает понять, что папа, пойдем смотреть Машу со мной. Я ей говорю, что нет, папа работает, чуть-чуть попозже. Она покричала, постонала, поплакала. И знаете, что потом она начала делать? Пошла там, посидела в одном месте. Да, доча? Привет. Помаши, привет. Помаши, привет. А, да? Пошла в зале, посидела, бардак навела. Там посидела, бардак навела. И вот теперь пришла на кухню. И смотрите. Вот, да. Бардачок такой навела мне здесь. И хочет еще чаю попить. Так что, ребята, лучше возьмите ноут, если у вас есть, и идите, садитесь рядом чай пить. Все. Она все равно своего добилась. Папа ходит теперь все равно за ней. Как ты обижаешься? А как дедушка сердится? Помаши пока всем. Пока. Помаши. Давайте, пацаны. Всем удачных дней. Я отвела Максима в школу. Прихожу домой, а тут картина маслом нарисовалась. Сережа пока укладывал Марину спать и сам уснул. Я вам сейчас покажу, как они дрыхнут. Это вообще прикол. Ну, посмотрите, 2 звезды спят. Развалились тут друг перед другом. Папа, ты спишь? Папа спит. Максим у нас сходил в школу. Пока был в школе, я нажарила рыбы в кляре. Мне свекровь приносила щуку уже разделанную, очищенную. Доча смотрит на мои фотографии и говорит, что я папа. А я ей упираюсь и говорю, что я мама. Сына, не показывает ничего на телевизоре. Видишь, на улице какая погода? У нас ужасный ветер на улице. У меня я утром поставила видео в YouTube на загрузку, влог. И он до сих пор, время 5 часов, он до сих пор не загрузился. И только 70%, я не знаю. Надеюсь, к ночи он загрузится. Ветер все портит. Что такое? Ну, сыночка, зайенька, видишь, нет, не играет. Звука нету. На улице ветер поганый, все портит. Что я сделаю, малыш? Был бы папа дома, он бы вам все включил. Видишь, не играет, ничего не грузится, вообще кошмар. Какой-то апокалипсис наступил. Ты что, будешь бегать? Да. В догонялки играть? Да? У нас Максим сегодня даже ни разу не спал. Как пришел со школы, думаю, ладно,
Пришел со школы, думаю, ладно, не буду уже сильно его заставлять. В школе хорошо занимался, его похвалили. Думаю, пусть покушает, сам ляжет мультики смотреть и уснет. Но мы с ним лежали, 2 часа лежали, он так и не уснул. И сейчас бегает, как будто бы и поспал, и выспался. Зато Марина за него поспала, ну спала целых 4 часа. Сережа уходил на тренировку, говорит, может ее разбудить уже? Я говорю, нет, не трогай, пусть ребенок спит, пока спится. Вот. Вот она, козявка моя. Лезет тут, лезет. В брательник от труселях. Да, доча? Ку-ку? Ку-ку? Помаши ручкой. Нет, сына, все равно на телевизоре звука нет. Не знаю, что делать. Сейчас я вам покажу, что на улице творится. Это вообще кошмар и ужас. Смотрите, какой ветруган на улице. Кошмар. Вчера так тепло было, а сегодня холодно. Вон по флагу можно заметить, его бедного скрутило. Прислали смс-ку, штормовое предупреждение. Наш папа пришел с тренировки, лег и уснул. Это называется уложил детей сегодня спать. Попросила мужа, уложишь сегодня детей спать? Обязательно. Мама, укрой Укрыть тебя? Да. Что, ты замерз? Да. Сейчас укрою. Мама, я И дрыхнет без задних ног. Придется детей самой спать укладывать. Хорошо, сейчас я тебя укрою. Сейчас я приду. Время у нас уже почти 9 часов. Сейчас пойду укладывать деток спать. Максим сегодня не спал, так что я думаю, быстро уснет. А вот с Мариной, не знаю, наверное, еще поборемся. Видео мое только-только загрузилось на YouTube. Это какой-то кошмар. Я его поставила грузиться в 10 часов утра. И представляете, до 9 часов вечера грузился. Кошмар какой-то. Не интернет, а ужас просто. Вот он, наш папа, дрыхнет. А доча тут вокруг него крутится, поднять его пытается. Доча, спать пойдем? А чё? Смотри, доча, папа спит. Да? Папа спит? А ты пойдешь спать? Пошли спать. Ты вредина? Смотри, упадешь. Доча, не упади. Аккуратно. Иди маму поцелуй. Поцелуй маму. Скорей, скорей целуй маму. Скорей, скорей целуй маму. Воображулька. Иди маму поцелуй. Доча, иди маму поцелуй. Ой, догони. Ой, догони. Все, убежала. Это что такое? Это что такое? Это что за девочка тут кричит? Вот так мы укладываемся спать, готовимся ко сну. Сейчас закончится у нас серия мультиков. И все, и будем спать. Максим, скажи всем спокойной ночи. ночью. Скажи пока-пока. Пока-пока. Скажи сладких снов. Кино. Ну хорошо, скажи сладких снов. Кино. Пока-пока. Пока-пока. Доча, скажи пока-пока. Да. Молодцы. Пока-пока. Воображули. Пока-пока. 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 Вы послушайте, это кошмар. Это называется мужик устал. 6 дней подряд работал. Ужас. Спустя 4 часа наша царевна проснулась.
Потерянный такой. Говорит, выспался, я не хочу больше спать. Чай хочу. Вот пришли пить чай. Время 11 часов, а Сережа выспался. Вечера. Да, вечера. Он думал, что уже утро. Всем доброй ночи. Спокойной ночи. Приятных снов.